Привет, маководы! Уже в эфире новый выпуск нашего подкаста «Макликбез». Apple недавно рассказали о том, что в следующем году будет возможность заказа оригинальных запасных частей для некоторых устройств. Мы обсудили, насколько это хорошо или плохо и чего нам ждать от этих начинаний. Приятного прослушивания, все ссылки есть в описании и всего вам доброго!